На 11 году полномасштабной войны в медийке оккупированных территорий очень модна и очень популярна показная ненависть к Украине. Такая себе вот Украина-ненависть прям, да. Хотя я бы назвал это украинофобией, боязнью Украины. Давайте посмотрим. Влад Воля, янакиевский блогер, приехал под буквы Мариуполь. Мальчик! А ты не знаешь, где здесь Украина? Что такое Украина? Ну, страна Украина. А, Украина? Да. Не, Украины здесь нет, это точно. Потом он приехал в Донецк к старым таксофонам. Я так понимаю, слушайте, дончане, это же еще, ну, наши старые комтеловские какие-то, да, ну, что это? Таксофон вообще, я как явление это не помню уже, ну, прям очень долго. Однако вот звонок с Украины, Алло? Какая Украина? Да, я в Донецке. Не-не-не, вы, наверное, ошиблись номером. Здесь никакой Украины нет. Да, все, до свидания. Ну, честно, это уже даже не смешно. Но если вы себя так отождествляете с Россией, там, да, все это, займитесь развитием, займитесь как-то вот улучшением чего-то, делайте что-то. Нет, у вас все направлено на борьбу с Украиной. Зачем? Чтобы что? Знаете, как это? Я за вами бежал 2 километра, чтобы сказать вам, как вы мне не интересны. Вот то же самое здесь. Это, ну, это бред какой-то. Донецкий Украину ищет, прикинь. Смешные. Смешные, капец, по таксофону, который ставила Украина. А, смешные, говорит. Конечно, конечно. Он вообще, да, вот он такой показной Украина-ненавистник. Хотя на самом деле украинофоб. Потому что, ну, ты показываешь, что ты не боишься чего-то, если ты этого боишься на самом деле. Ему там под каким-то видео, где он со своей девочкой танцевали на фоне желтого микроавтобуса и голубого неба. Ему вот люди пишут, что дякую за задний фон блакитно-голубого, ну не блакитно-голубого, а жовто-блакитного прапора. Але 2 тюленя все портят. Ну, это 2 тюленя, это он и его девушка. Вот. И вот он отвечает на этот комментарий со всем присущим ему сарказмом. Это же очень саркастическая штука. Ой, да, не за что, не за что. Я, конечно, не знаю, где ты там какой флаг увидел. Смотри, у меня еще какой есть. Это, короче, у меня пляжик. Коврик-пляжик. Вот тут на песочек захожу, а вот здесь я уже в морешке. Вот он время от времени выкладывает видео, как он думает, это добавляет ему вот этой вот мужественности, да, где он топчется по государственному флагу Украины. Как бы, чувак, ну, рано или поздно с тебя за это спросят где-то. Жизнь такая длинная, вот очень-очень длинная. Ты такое, зачем? Я просто, ну вот, чтобы что? У тебя что, в Янакиево мало проблем? Освещай их, ну, будь блогером Янакиева. Нет, он международный блогер. Это... Вот. Где ты там что видишь, я не понимаю. Ребята, да. Что они все делают? Они все ездят туда, где есть бабки. Бабки есть в Донецке. Ездят туда и снимают там рекламу. Заходят на территорию законную. Сириуса, королевы ДНР, там всех вот этих вот, и пытаются тоже себе чуть-чуть откусить бюджетиков. Ибо кушать же хочется, да? За то, что ты топчешься по флагу, денег не платят? Нет. Поэтому надо делать рекламу. И вот он ездит набегами, в том числе в Донецк. Мы в Донецке, и мы приехали на Артема 110 не просто так. Смотрите, Артема, блин, центральная улица города. Шо вы там, вот, блин, вот как было, так и есть, только хуже стало. Хуже. Давайте быстренько спрашивайте, зачем мы сюда приехали, я понял. Здесь еще он даже над твоей башкой старое деревянное окошко.
Открывается шикарное, яркое заведение, как дома. Вы гляньте, какое оно снаружи. Внутри Вы гляньте, как оно диссонирует с видом дома, да? Где там архитектура города, где все вот эти люди, которые, ну, не должны были разрешать такое делать. Потому что это не в ансамбле точно. Но там сейчас всем на это по боку. Без власти. Пей, воруй, еби гусей. вообще, я зашел, я, если честно, прям сильно ярко и очень красиво. Поэтому можете заказывать еду, можете приходить покушать здесь. Все это как дома. Вот такая реклама, да? Это типа была реклама. Это реклама. То есть после этого человеку должно захотеться там что-то купиться. У меня ко всем вот этим вот украино-ненавистникам всегда есть один вопрос. Где ваш паспорт? Где ваш паспорт Украины? Вот. И он хотя бы вот, ну, вроде как нашел в себе мужество. Я не знаю, если он на самом деле это сделал, то да, ну, как бы здесь он хотя бы последователен. Потому что большая часть, у них у всех паспорта наши лежат дома. На всякий случай. Мало ли что, жизнь такая, ну, блин, и так далее. А он нет, он пошел дальше. Донбасс — это Россия, у нас все поменялось. Мы к этому стремились, скажу я не стесняясь. Конечно, было бы лучше, если бы не стреляли. Но скоро все наладится, а я вас уверяю. Эту сумку мне муж купил. Вот это хотите? Я не увидел ни его фотографии, ни трезубца на этом паспорте. Что это вообще такое? Это может быть какой-то блокнотик в стиле паспорта. Неизвестно. Но вроде как, окей, паспорт ты уничтожил. Хотя бы, ну, ты хотя бы в этом честен, да? Вот только скажи, пожалуйста, а чем тебе помогло отсутствие паспорта в отсутствии воды? Вот Янакиево тоже страдает без воды. Водохранилище в Янакиево мелеет там с каждой неделей, да? И ты, ну, вот тут тебе тоже за это честь, ты хотя бы это показываешь. Ну просто вот сложи 2 плюс 2, да? Ну, ты сейчас типа русский, ну у вас воды нету, и ее все меньше. Что дальше? Дальше что? Вы хотя бы думали? Нет, зачем думать? Думать не надо. Слышите, Покажу Янакиевское море для тех, кто давно его не видел, и может быть для тех, кто его помнит где-то с детства. Смотрите, вот тут раньше там вода же была, помните, где-то вот по плиты, да? А сейчас все, лужица вот такая вот. Ну, рыбалки сидят, рыбку тянут, красноперочки такие больше ладошки. Ну если рыбка есть, то а что? Ну, как бы. Воды нету, говорит, зато рыба есть. Бля, выскакивают. Видно. Бля, просто гляньте, да? Так, чтобы было видно. Для тех, кто... Вот. И люди ему пишут комментарии, типа, заказ у всех блогеров показать обмелевшее водохранилище, а водовод где? Это для чего? Ну, то есть, типа, зачем вы показываете проблемы наши? Ну, что вы, не надо. Надо. Видел в Янакиевском море когда-то давно. Вот мы сегодня приехали на него, и посмотрите, сколько его осталось, да? Вон 3 пескаря. Да, вот это вот вся в воде была, помните? А сейчас все, вот, пожалуйста. Вот такая вот лужица осталась. И он доволен. Чему ты радуешься? Вот я честно, я не понимаю, чему ты радуешься, Влад. У вас заканчивается вода. Для вашего города и для близлежащих. Ну, ее там уже совсем мало. А то, что стало, вот так ее меньше, да, это за 3 года. С 22 года. Что дальше будет? Вы хотя бы чуть-чуть думаете, что будет там через неделю, через месяц, через год. Окей, вы там можете рвать паспорт, там, топтаться по нашему флагу, что угодно делать. Только воды от этого не будет. Только ничего лучше от этого не будет. У вас города, за исключением открытия там каких-то магазинов, шаурмяшных, там еще что-то, у вас города в стагнации. У вас города гибнут медленно. У вас уже Пушилин прямо говорит о том, что многие районы восстанавливаться не будут. Туда будут водить туристов. А вас будут показывать как местных аборигенов. Помните, Влад,
как были в Штатах резервации индейцев, куда возили экскурсии, показывать. А вот это, говорит, индейцы, вот они тут живут, вот и вы станете индейцами. Без паспорта, без родины, без роду, без племени, но зато с ковриками жовто-блакитными. Вот это у вас будет. И вы будете радоваться, говорит, да, плохо живем, зато здесь нет Украины. Это самое главное. Это мейнстрим, да, Владик?